Всем огромный привет! Сегодня у нас в кадре под светом настольной лампы присутствует еще один замечательный экземпляр. Это у нас Nokia 11.2.0, по-моему, да, 11.2.0. Вот вы можете его видеть. Это очень старый телефон, у которого потерялась когда-то крышка. Я даже не знаю, когда она у него потерялась и где. Но это было, может, примерно лет 10 назад. Вот. Вот, значит, сейчас. Это у нас продолжение ретро-марафона со старыми Nokia, потому что у меня сохранились только Nokia, значит, в моей коллекции, ну хотя такая там коллекция 3 штуки этих телефонов. Вот, два предыдущих телефона вы уже видели у меня на канале. Вот, посмотрим, значит, как он выглядит. Если что, вот эти вот смотрите, какие зарубки замечательные. Это значит, я в детстве их оставил, мне казалось, что это круто, если я сделал такие зарубки, зато я сделал свой оригинальный дизайн, так сказать. По-моему, какой-то нож взял и просто вот так вот расхерачил, ну не расхерачил, а именно оставил такие вот зарубки, так сказать. Сделал свой оригинальный дизайн на Nokia, вот. И вот тут вот дырка такая в клавиатуре, она тоже именно на уникальный дизайн, так сказать, намекает. Вот, нет крышки, тоже уникальность в этом состоит. Вот, и такая вот заставка Nokia тоже не уникальна, а тоже просто, так сказать, ну вот разблокируется, телефон разблокируется, как, в общем-то, и все Nokia сначала вот на вот эту вот клавишу, а потом на звездочку, вот, блок кнопок снял. Конечно же, телефон стоит, как всегда, в беззвучном режиме. Такая вот заставка появляется. Вот, ну и сейчас произойдет, наверное, автоматически блокировка клавиатуры. Сегодня уже видео не должно оборваться. Я думаю, я извиняюсь, если вчера... Извиняюсь, вернее, что вчерашнее видео оборвалось на самом интересном моменте. Вот, надеюсь, вам это не особо помешало. Просто в телефоне не хватило памяти, но сегодня я почистил память, поэтому должно получше быть. Вот, значит, кнопка меню у нас тут, как всегда, сообщения, контакты. Надеюсь, нормально видно. Контакты, звонки, мелодии, почему-то в отдельной папке, режимы, настройки, будильник, памятки, игры, экстра, типа дополнительный функциональный микрофон, провод.
честно говоря, меня эти звуки кнопок не очень торкают. У меня самое популярное видео на канале с тем, как я тыкаю кнопки на старых мобилках. Вот. Вроде вчера все было в фокусе, но сегодня я даже не знаю, почему оно нормально не хочет фокусироваться. Может, мне так кажется. Ладно, сделаем, короче, уроборос. Так вот, блин, извините, да. Все, уроборос, чтобы закончить игру. Блин, так. Ну все, ладно, будем, наверное, сейчас с выключенной лампой, потому что лампа, она нам мешает. Вот, ну и Space Input. Это типа космический корабль, который прыгает, стреляет и все такое. Так. Там, я сейчас проиграю, наверное, скорее всего. Хотя, хрен знает. Да, тут можно стрелять еще. Ай. Все. Проиграли. Ну, там понятно уже, ладно, проиграл. Ладно, давайте новую игру. Тут у вас 3 жизни, как бы по классике. Так. Непонятно, почему эту игру не перенесли на более поздние модели Nokia. Они почему-то были именно на ранних моделях. Вроде в фокусе, то ли у меня экран грязный, не знаю. Так, каких-то особых видов игры тут нету, тут просто... Ну, тут кнопки достаточно хорошо щелкают, на самом деле, так что должно быть тем, кто любит щелканье кнопок, должно быть нормально слышно. Ай.
уже у нас мы из меню автоматически выходим и переходим в режим набора номера. Так, ладно, надо выйти отсюда и попадаем на главный экран. Сейчас должен ставка появиться. Вот. Вот, собственно, и все, наверное. Всем пока. Подписывайтесь. Надеюсь, нормальное качество вышло. А то, не знаю. А то что-то у меня тут какой-то мыльсон, я надеюсь. Я надеюсь, это не проблема была. Ладно, в общем. Вот, всем пока. В общем, подписывайтесь